Род и число существительных. Мужской род. Мужской род ке намалякрада. Согласная. Согласная бу он дождь. Гласная бу он Если Слова, заканчивающиеся на согласную букву. Стол, дом, мальчик. На мягкий знак. Их немного. Ты имеешь еще обидеться, что масля, День. Словарь. Ablen, ya, sozlar, kachonki, u, masal, a bilan yaga tugagan so'zlar qachonki u erkak kishi bo'lsadham masalan папа aga ma tugaydi lekin erkak kishi papa dedushka дядя женский род a яga tugagan so'zlar masalan mashina окончание a окончание bu so'zni oxirgi o'zgaruvchan unli harfi harfiну no, unli undosh bo'lishi mumkin lekin undosh albatta akonchana bo'lmaydi faqat bo'lishi mumkin qachon masalan dela yet bo'lsa yet bo'ladi birgalikda ye bilan t harfi ikkita harf bo'lishi mumkin yoki t t bilan yumshoq belgisi demak a bilan yaga tuggan so'zlar va yumshoq belgisiga tuggan so'zlar жизнь роль площадь средний родga kiradigan so'zlar o bilan yega tugagan so'zlar оkno окончание o mo re окончание y мяga tugagan so'zlar masalan имя время пламя Мана demak учта qator существительное оканчивающиеся на согласный всегда мужского рода demak undosh harfga tugagan so'zlar hammasi doim мужской родga kiradi mana misollar мальчик веник орех карандаш мяч нож костюм, глаз хлеб дом герой май, санкт петербург Существительное на а я женского рода. Женский род Крадиан сузлар. А блин я гету, я сова девочка картина рыба луна звезда доска вешалка книга вишня земля лилия линия Москва. Существительное на о е мя среднего рода. Дме о е мя гету я ген, сузлар. Лицо дерево кольцо крес, кресло Окно, яйцо, колесо, яблоко, метро, здание, солнце, время, знамя. Иностранные слова всегда среднего рода. Дымя бошка давля тенки суздар, средний род как рада масля, метро, такси, пальто, меню. Но кофе мужского рода, кофе мужской ротки как Вот трудно определить род существительных, которые оканчиваются на мягкий знак. Дымя юбшо бега седе, тугирин ajratishda sal qiyinchilik bo'lishi mumkin ozgina такие словануно ularni eslab qolish kerak mana to'liq ma'lumot мужской род qattiq undosh bilan tugagan so'zlar dom trud ye harfi bilan tugagan so'zlar bu ham undosh muzey geroy kray Tel, ar, bilan tuyugan sözler. Mesela, ar, vratar, çitatel, pisatel. Janskı rotki tuyugan sözler. yani janskı rotki kradiyan sözler. A bilan, a ve ya ge tuyugan sözler. Mesela, gazeta, parta, derevnya, simya, yumshoq belgisiga tugagan so'zlar ночь помощь вещь мышь ость suffiks yordamida bilan suffiksi yordami bilan yasalgan so'zlar nоvostь молодость радость zinс в b p bilan to'ygan va jonsiz predmetlarni bildiradigan so'zlar sep жизнь, честь, любовь. Все ну пустыни, степи. Кен, жизнь, хайот, честь, шан. Средний род. О, е, йо, мя. Блин, ты Маслян, письмо, окончание о. Русь, окончание йо. Море, окончание е. Мя, блин, ты Семья. мя.

а бирок аммо я пришла а ты нет men сайнса san esa yo'q demak man tarjimasi bilan o'qib beraman a biroq ammo а именно aynan a также shuningdek a to aks holda bo'lmasa благодаря тому что biron nima яни шарафати билан масалан масалан благодаря тебе я нахожусь здесь sani sharofating билан man шу ердаман budto go'yoki xuddiki в добавок qo'shimcha ravishda в результате чего натижасида Рона Марана в результате того, что Бунина на Теджаста сватыда в связи с тем, что у нас сабата была сабабли. В случае, если Агерда Мободо, в то время как Качонки, в том случае, если Агер в ввиду того, что Буна Назарда Олаб, Назарья Олаб, вопреки тому, что Рона карамай. вроде того, как Рона Магекарамай, следствие чего oqibatida следствие того что бунинг оқибатида да еще va shuningdek дабы shu maqsaddaki даже hatto для того чтобы maqsadida uchun j esa biroq lekin едва bilanoq hamon если agar если бы agar edi затем чтобы keyin bo'lishi uchun зато lekin boshqa tomondan зачем nima maqsadda ko'pchilik qanday xato qiladi masalan зачем не пришла bu juda noto'g'ri xunuk eshitiladi зачем не пришла qay maqsadda kelmading degan ma'noda kelib qoladida зачем сюда положила desa to'g'ri masalan nega bu yerga qo'yding nima maqsadda bu yerga qo'yding bu yerda to'g'ri bo'yapti nima maqsadda kelmading зачем не пришла bu noto'g'ri почему не пришла nimaga kelmading почему faqatgina nimaga bo'ladi а зачем bu nimaga qay maqsadda и va degani и все же va shunda ham и значит va demak и поэтому shuning uchun и притом va bundan tashqari и все таки va shunday bo'lsada и следовательно va shundan kelib chiqib и тогда va shundan so'ng и еще на еще va yana ибо чунки учен из-за того, что твайли, сабабли или йоки как кандай, как будто худыки гуйоки, как словно худдыдай. Как только планок Когда качонки. К тому же бундан ташкары яна. Кроме того, бундан ташкары либо йоки лишь факат. Лишь бы, агер факат, лишь только шунчаки факат, между тем, как холбуки, нежели на спадан карагенда, не только, а и на факат, бальки яна, не зирая на то, что бунге карамастан, независимо от того, что бунге тагалцы сравчта, несмотря на то, что бунге карамай, ни ни на на масалан. ни белый, ни черный, на окна кора, но, брок, амо, однако, халбуки, особенно айнахса. От того, что шу сабаптан, шундан, от того, что шутфали, щучун, перед тем, как бундан По мере того, как бульгали ючун. По причине того, что Шусабабли, подобно тому, как бунге пока не могунче, маса, пока не придешь, не получишь. Масэ, кема гунинча, омисан. после того как shundan so'ng poskolku, поскольку shunday ekan shunday bo'lgani uchun почому shu uchun потому что chunki прежде chem, biror nimadan oldin при условии что sharti bilan agarda ради того чтобы uchun chem, dan oldin с тех пор дan buyon словно go'yoki так же как xuddidek так как chunki tufayli так что shuning uchun также hamda тогда как garchand holbuki то есть aniqrog'i yana boshqacha aytganda толи толи yoki yoki тобелыоbiroq bir sariq хотя garchi чеm nisbatan

с каких пор qachondan бери до каких пор qachongacha куда qayerga где qayerda Қайрда. откуда qayerdan зачем нима maqsadda неге с какой целью qanaqa maqsadda для чего нима учун nimaga от чего нимадан почему нима сабабли нима учун как qalay qanday сколько qancha во сколько nechida на сколько qanchaga